Здравствуйте, с вами мой влог «Ничего святого» с Сергеем Поярковым. Я тот художник, который может победить каждого. Друзья мои, в музее Гончара прямо сейчас власть получает виртуозно подготовленную, красивейшую звездюлину. К этому мы вернемся чуть позже. Хотел бы все-таки вернуться к своему выступлению 2 дня назад на Майдане. Я, во-первых, хотел поблагодарить всех, кто пришел. Я с офигенным кайфом выступал перед более чем 4000 прекрасных людей, которые мне аплодировали, которые смеялись, которые меня восприняли. Для меня это просто вдохновение и огромнейшее вам за это спасибо. Но нашлись критики, до которых не дошло, по-моему, самое главное. Я пришел на Майдан с вот этим вот колпаком, который я, можно сказать, в переносном смысле лично снял с бестолковой башки Зеленского, чтобы показать, что в Зеленском так и не сдох шут, и так и не родился президент и государственный деятель. Я специально взял эстетику 95-го квартала, мулечки, фенечки, выражения и вот сам дух Зеленского и его команды и продемонстрировал, как я его же оружием шкварю эту козлоту, а у них подгорает. Они не могут переносить именно то, что сами делали всю жизнь. Да, Зеленский именно в таком стиле показывал со сцены пьяного Порошенко и скирдовал за это бабло на свои офшорные счета. А когда я начал делать пародии на Зеленского, Зеленский обиделся и сразу возбудил на меня дело за какие-то мифические угрозы. И он мне за пародию на Зеленского хочет впаять 5 лет, чем активно занимается СБУ. Нашлись некоторые эстеты недоделанные. Эти, понимаете, морщинистые носики в белом пальто, которые не поняли, что я отзеркалил Зеленскому то, от чего ему становится плохо, и он теряет сознание, как человек, не способный воспринимать никакую критику. Они сказали: вы знаете, нам эстетически не понравилось, как-то Поярков это сделал неэстетично. Фу, это некрасиво. Во-первых, война не бывает красивой. Если вы заходите в драку, то у вас сбитые костяшки. Когда я бил рыло Бузине, я себе выбил фалангу на пальце. Да, и иногда может прилететь обратно, но сопляжуи в белых пальто. Они забыли завет Фаины Раневской. Пионеры, идите в жопу с вашей критикой, потому что от вашей критики и от вашей деятельности Зеленскому и его команде не жарко и не холодно. В отличие от вас, от моей критики Зеленского, у него крышу срывает, подгорает, он звонит Венедиктовой, он требует усилить репрессии. Мне сегодня, опять-таки, пытались вручить обвинительный акт. Я был должен сегодня подписать бумагу, что я закончил ознакомление с делами. Опять, мой адвокат позвонил, потому что мы знали, что нам сегодня хотят вручить обвинительный акт. Вот так у них подгорает. Нет, пойдут в суд, ознакомятся с нашими материалами, и только потом, в соответствии с статьей 290, они нам вручат акт. Мы заставим их по закону жить в нашей стране. Так вот, дорогие мои критики, которые, видите ли, с эстетической точки зрения не до конца воспринимают мое выступление. Когда мы боремся с общим противником, важна эффективность. Я понимаю ваш комплекс неполноценности. Мне понятно, что вы же понимаете, что если вас выпустить на сцену Майдана, аплодисментов вы не сорвете, никаких смешных шуток вы не придумаете, и поэтому у вас чувство ревности заставило начинать писать какую-то критическую хрень. Вы вместе с пророссийскими сайтами, Елда.юа, Не знаю.юа, Проститут.навигатор, вы начали вместе выливать вот это вот дерьмо о том, что, видите ли, неправильно я критикую Зеленского. Правильно то, что эффективно, потому что от вашего сопляжуйства Зеленскому и его команде ни жарко, ни холодно. На вас-то как раз ему тьфу и растереть. Его бесит, его выводит из себя то, что сделали Маруся Зверобой с Софией Фединой, то, что сделал я, а не ваша критика. Вот вы-то как раз приносите пользу именно Зеленскому и его команде, потому что вы вносите разлад
в единую команду борцов против этой негодяйской власти. Потому что войну можно выиграть только, забыв про внутренние разборки. Так вот, мои гребаные, вонючие, сопляжуйные критики в белом пальто, я не назвал ни одного вашего имени. Берите, твари, с меня пример. Потому что до победы никакой внутренней срачки допущено не будет. И я буду выступать именно так, как максимально дискомфортно и больно врагу. И мне начхать на вашу критику, потому что вы профессиональные сопляжуи, которые не знаете, что, допустим, в Автомайдан мы не выписывали друг другу удостоверения. В Автомайдан нас принимал Янукович, Медведчук, Пшонка, выписывая нам уголовные дела. Тебе выписали уголовное дело? Ты автомайдановец. 2. Ты офигенный автомайдановец. 3. Ну ты член ядра для управления Автомайданом. Ты молодец. Потому что пока на вас власть не завела уголовное дело, засуньте ваш критический язычок себе в вашу критическую жопу. Потому что пока власть лично против вас не начала бороться, у вас нет прав критиковать тех, кто власти наносит реальный моральный ущерб. Поэтому я бы еще обратил внимание на один смешной момент. Хочется о чем-то веселом поговорить. Наташа Влащенко недавно выдала офигительный тезис. Она сказала, что не было, она так видно, она посмотрела на Софию Федыну, с горя взглянула на себя в зеркало, ей стало плохо, и она сказала, что на Майдане не было красивых людей. Я подозреваю, что этот тезис ей, скорее всего, подсказал, наверное, Максим Галкин. Она позвонила Галкину, он сказал: да что ты, Наташенька, конечно, какие могут быть на Майдане красивые люди, ты что? Вообще, я тебе скажу, вообще телки до 60, там вообще не на что смотреть. Они отвратительные. Там вот эти уродки 20-30 лет, да ну что ты, ну какое сравнение с Аллочкой или с тобой, да вообще, когда эти майданные, вот эти вот непонятные малолетки видят тебя, красавица Наташа, а они же вообще, там на этом Майдане, когда они увидели тебя, так там вообще, когда они тебя увидели просто даже в телефоне, так там две вообще вот эти вот тощие, как селедки, сцикухи 18-летние, они от зависти, от твоего личика, Наташенька, они просто потеряли сознание, да, и одна корова 17-летняя, когда вспомнили про красоту и привлекательность Наташи Влащенко, она просто упала, еле откачали. Да, тебе завидуют. Так вот, я хочу поблагодарить всех, кто пришел на Майдан. Потому что для меня самые красивые люди – это те, кто приходят на Майдан. В отличие от Наташи Влащенко, я видел вблизи, на расстоянии штыкового удара, ну и просто удара. Майдан и антимайдан. Как раз самая отвратительная мерзость, она пришла на антимайдан. А самые красивые, светлые, святые люди – это те, кто вышли на Майдан. Наташа Влащенко мерзко и нагло врет о том, что на Майдане некрасивые люди. Просто таких, как она, не пускают на Майдан. Она понимает, что она чужая. И поэтому вот в этой бессильной злобе она пытается обливать грязью то, что ей уже не светит. Поэтому вот эти сопляжуйные критики, которым не понравилась моя пародия на Зеленского, это ближайшие моральные родственники Наташи Влащенко. Потому что если кто-то где-то, они заподозрили, что может быть лучше тебя, хотя бы в чем-то, они сразу же пытаются это обосрать. Я считаю, что мы должны работать на результат. А результат это победа, наша общая победа. Я категорически против любых внутренних разборок. Поэтому я не позволю себе назвать имя ни одного своего критика, если этот критик может быть полезен, выступая на нашей стороне, борясь с этой негодной, никчемной и никудышней власти. Да, возвращаюсь к ситуации по музею Гончара. Вы знаете, можно любить Порошенко, можно не любить, но черт побери, я с огромным удовольствием понимаю, как
Какое эстетическое удовольствие, когда врагу выписывают звездюлину, от которой тот просто летит куда-то в бурьян, сверкают пятки, и он там долго лежит без сознания. Потому что эту историю с якобы какими-то полуукраденными картинами, которые типа где-то, господи, как красиво и мастерски Порох сумел умыть эту зеленую недоделанную чувырлу. Это прекрасный вот показатель, как их выставили, вот Зеленского выставили предводителем стада недоделанных идиотов. Относитесь к Порошенко как угодно. Я не его фанат. Я ж здравого смысла бот и Украина бот. Но когда врагу наносится смачный, вкусный, красивый удар прямо в десятку, черт возьми, мне это нравится. Поэтому, друзья, у нас закончился карантин. Я думаю, что в ближайшее время мы соберем 10, 20, 30, 40 тысяч людей, потому что эту власть мы должны воспитывать. Если она не будет учиться, и она окажется невоспитуема, тогда мы ее сменим к чертовой матери. Они случайно оказались во власти, если не окажутся необучаемыми вообще. Ну, совершенно мирным конституционным путем у нас есть средства массовый протест. Против этого лома нет никакого зеленого приема. Друзья, все зависит от нас. А за нами не заржавеет. Подписывайтесь на мой канал, расшаривайте, распространяйте, потому что даже если они захотят перекрыть нам какие-то каналы, средства массовой информации, у нас останутся соцсети и YouTube. Друзья, очень нуждаюсь в вашей поддержке. Пожалуйста, приходите и на Майдан, и на все акции, на все суды, потому что они боятся нас, когда мы объединяемся вместе. И мы не критикуем и не наезжаем друг на друга до победы. Наше единство – это залог нашего успеха. За нами не заржавеет.